Я собрал самые распространенные слова, которые используют при комплиментах. Можете ли вы назвать три уникальных слова для комплиментов? Любимка. Раз. Принято. Солнышко. Это по-любому. Принято. И котенок. Котенок. Вот когда есть конкретный объект, которому делаешь комплимент, сразу же появляются слова. Надежный. Принято. Вдохновляющий. Принято. Уникальный. 3 из 3, отлично. Восхитительный, прекрасный. Прекрасный было, меняй. Восхитительный зачет. Завораживающий. Завораживающий, так, хорошо. И необыкновенный. Необыкновенный. Это все про меня сейчас, что ли? Сильная личность. Сильная, молодец. Так, принято. Красивая улыбка. Нет, красивая. Нет, очаровательная. Очаровательная, принято. Невероятные глаза. Невероятная, хорошо. Артисты, девчонки, спасибо вам огромное. 50 лет, ну что долго, да? Вот. Сделать 3 уникальных комплимента. Кому? Ей? Естественно. Так, давайте попробуем. Ну давайте. Дорогая моя. Принято. Еще. Любимая. Принято. Красивая. Принято, продолжайте. Ну, возможно, уже хватит.